Республики Крым Руслан Исмаилович Бальбек. В правительстве республики Руслан Бальбек курирует вопросы межнациональных отношений и сферу туризма. Ведет большую работу по реализации указа президента России о реабилитации репрессированных народов. Является автором важных инициатив по развитию туристической отрасли Крыма. Их реализация позволила увеличить туристический поток и доходы бюджета республики. Заслуги Руслана Бальбека отмечены медалью за защиту республики Крым. Почетными грамотными правительства республики. Уважаемые крымчане, дорогие земляки, керчане, выборы 18 сентября в Государственную Думу, высший законодательный орган Российской Федерации, завершают политико-правовую интеграцию Крыма в Россию. Именно референдум был той отправной точкой, которая предопределила судьбу нашего благословенного полуострова в составе Великой России. Именно референдум приковал свои взоры всего, всего мирового сообщества. Именно предстоящие выборы, которые обеспечат крымчанам своих представителей в высшем законодательном органе страны, обеспечат законч... окончательную фазу интеграции Крыма в Россию. Именно после референдума крымчан пытались наказать за свой выбор в пользу России, устраивали всевозможные блокады, лишая нас воды, продовольствия, обесточивая полуостров и подорвав электропоры, вывесив крымско-татарский флаг на подорванных электропорах, пытались придать этому преступлению, этому теракту национальное лицо, крымско-татарское лицо, основной замысел который был посеять межнациональную рознь. Но наши духовные лидеры, и Владыка Лазарь, и Муфти и Миралей Фенди, и наши руководители республики, и Сергей Валерьевич Аксенов, и Владимир Андреевич Константинов, и Олег Евгеньевич Белавинцев заявили на весь мир, что преступление не имеет национальности. И только одно, понимание, что Крым является общим домом, вне зависимости от национальности и вероисповедания для всех крымчан, консолидирует наше общество. Именно благодаря вот этой поддержке и мудрости Крым мы сумели преодолеть все блокады. Именно благодаря консолидации крымчан мы не допустим никаких провокаций и попыток диверсии. Именно здесь пытаются разобщить и найти вот слабое звено. Но мы понимаем, что именно многообразие культур, традиций, конфессий традиционных являлось всегда силой России. Именно понимание этого объединило вокруг Единой России все здоровые силы. Именно Единая Россия ⁇ это та партия, которую создал наш президент, наш национальный лидер. И именно опираясь на Единую Россию, сумел возвеличить и вернуть былую славу России. Поэтому прошу вас именно 18 сентября не быть безучастными, разбудить всех. Именно, именно эта дата сегодня так же, как и некогда референдум, э, притягивает взоры всех недоброжелателей. И увидите, что по итогам будут говорить, что крымчане голосовали под дулами автоматов. Потому что именно итог, когда абсолютное большинство крымчан поддержат Единую Россию, когда большинство крымчан придут и сделают свой выбор в пользу единой России. Не устраивает наших недоброжелателей. Выборы и референдум для нас это цивилизационное решение в пользу России. Потому что на фоне однополой Европы, когда идет полная духовная деградация, когда ценности вместо духовных ценностей нам подсовывают экономические стандарты. И на фоне нашей русской, российской цивилизации, когда мы находимся на страже своих традиционных религий, своих традиционных ценностей, семьи, нас это все объединяет. И понимание этого сегодня собрало всех нас на площади. И именно ваша поддержка сегодня необходима нашему президенту, находясь всегда на передовой и каждый день отстаивая интересы нашей России. Безопасность нашего государства, находясь на всех международных баталиях, он отстаивает интересы всего российского общества, всех россиян. Поэтому это наш долг, находясь в тылу, отдать свой голос, поддержать нашего президента, находясь в команде нашего национального лидера, нашего главы республики. Сергея Валерьевича Аксенова. Обязуюсь выполнять все наказы крымчан, все наказы кирчан и быть достойным представителем крымчан в высшем, федеральном, в высшем федеральном органе нашей страны. Спасибо большое. Уверен, что мы победим. В единстве наша сила. Спасибо. Россия наша.